Коронавирусная инфекция явилась вызовом для всего человечества. Это проверка всех нас на человечность в том числе, и проверка всех служб и инстанций на готовность, в том числе и к чрезвычайным ситуациям. Хотелось бы, пользуясь случаем, отметить, что во многих вопросах действительно организационные моменты хорошо слаженно работает, есть схемы маршрутизации, есть алгоритмы действий при выявленных случаях заболеваний. И, конечно, сейчас сложно кого-то удивить, насколько обсуждаются вопросы профилактики распространения коронавирусной инфекции. По поводу вами заданного вопроса, когда действительно сравнивать коронавирусную инфекцию, которая протекает в нынешнее время, она называется пандемия, которая объявлена 11 марта 2020 года ВОЗом, и, значит, пандемия прошедшая, она протекала в 1918-1919 года, в каких-то вопросах актуально, в каких-то вопросах это будет сейчас делать невозможно. Сейчас уточню, с чем это связано. Та инфекция, которая протекала в 1918-19 годах, имеются только оценочные, ретроспективные данные экспертов, поэтому немножко сложно будет. Связано это с тем, что в то время, когда протекала та пандемия, еще не был даже известен сам вирус. Вирус был открыт только в 1933 году, а заболевание протекало, поэтому в 2018 году. Поэтому есть только данные анализа ретроспективного. Теперь еще в чем сложность? В том, что нынешняя пандемия, будем надеяться, что она хотя бы в разгаре, но не завершена. Поэтому, конечно, такой анализ провести и сравнить невозможно. Но в некоторых частях вполне актуально и возможно сравнить. И та, и эта эпидемия по характеру распространения приобрела характер пандемии действительно. Как обозначено самим термином, на сегодняшний день на всех континентах, 7 континентах планеты имеются зарегистрированные случаи коронавирусной инфекции, и в то былое время тоже почти вся планета переболела. И та, и эта пандемия были вызваны вирусами. Вирусами еще вдобавок надо уточнить, что и тот вирус, и этот вирус были мутантные штаммы вирусов. Мутантные штаммы, хотела бы пояснить для восприятия, это видоизмененный штамм, и особенностью заболевания, вызванного этим штаммом, является то, что у населения нет так называемого коллективного иммунитета или естественного проэпидемичивания. Для всего населения это является новоявленным вирусом, и в связи с этим высокая заболеваемость, вот если взять, сейчас мы можем точно судить по экспертным данным центра CDC, в пандемию, которая была испанка, грипп, переболела 1/3 населения. Это почти 500 000 людей, исходя из того, что на то время численность населения была 1 700 000 000 человек. Да. И летальность из этих по расчетным данным от 20 до 100 миллионов человек летальность была. К сожалению, конечно, на такое распространение заболевания и исход большое влияние оказывает и социально-экономическая ситуация в то время, когда это происходит, уровень развития здравоохранения и масса других вещей. Ну, тогда, наверное, противостоять население не могло этому заболеванию, конечно, не было, наверное, столь эффективных лекарств. Да. Получается, пандемия была в 18-19 года, а вирус был открыт только в 1933 году. Просто хорошо, что тогда умные люди сохранили образцы сыворотки, потом уже, когда были диагностические тесты, было подтверждено и проведена такая колоссальная работа проведена, и оценочные данные есть.